Благодарю Тебя, Господи, за новый день жизни, за дыхание, за все, что Ты даешь мне и моей семье. Я знаю, Твоя милость обновляется каждое утро. Благодарю Тебя, Боже, за то, что Ты мой пастырь, и ни в чем не будет мне нужды. Ты ведешь меня путем мира и наполняешь мою душу покоем. Благодарю Тебя, Господь, за защиту, здоровье, мудрость и свет, который Ты даешь мне и всем моим близким. Пусть Твоя рука будет над каждым, кого я люблю. Благодарю Тебя за путь, который Ты уготовил для меня. Я иду не вслепую, потому что Ты освещаешь мои шаги. Я доверяю Тебе всем сердцем. Благодарю Тебя, Отче, за то, что Ты всегда рядом. Даже когда я не вижу, Ты ведешь. Даже когда я молчу, Ты слышишь. Да будет Твоя воля в моей жизни и в жизни моих детей.